Вы хотели презентацию или что-то такое? Ну, это туда. Поедем мы как таковой отдельно не презентуем, потому что это совсем сейчас. Это точно ваш телефон контактный, и я тогда, соответственно, перезвоню. Если кто-то зашел только в магазин и не знает, что у нас сегодня встреча с замечательной болгарской писательницей, драматургом, дочерью классика болгарской литературы Димитра Димова, Теодора Димова. Сегодня она представляет вашему вниманию свою книгу, свой роман «Матери». Теодора Димова успешно дебютировала как драматург в 1987 году и впоследствии создала более 10 пьес и 4 романа, выбрав объектом внимания и изображения нашу современную жизнь. Ее роман «Матери» отмечен национальными и зарубежными наградами в области литературы и переведен на 9 языков мира. И теперь он пришел к нам, уважаемые российские читатели, в Россию. Давайте поприветствуем нашу болгарскую гостью своими аплодисментами. И, конечно, я не могу не представить главного редактора книги, автора проекта «Новый болгарский роман». Собственно, благодаря именно отчасти, да нет, наверное, целиком, я бы сказала, именно этому человеку, Ирине Мельниковой, мы сегодня видим, общаемся и, собственно, читаем роман «Матери» Теодора Димова. Поэтому давайте поаплодируем ей. Ирина Мельникова. Ну и первый вопрос, конечно же, наверное, о книге, о романе, о проекте вообще «Болгарский роман», как он родился. И, наверное, первое слово все-таки возьмет Ирина. Вступительное слово, не первое, да, вступительное, как мы говорим. На самом деле благодарить нужно не меня, благодарить нужно, во-первых, автора за то, что такая книга появилась. Благодарить нужно директора Болгарского культурного института, госпожу Буряну Гелагиеву, которая сумела договориться с директором библиотеки иностранной литературы Екатериной Гениевой. И родился договор об издании большой болгарской литературы. В течение 30 лет большие жанры, как то романы, не переводились на русский язык. Стихотворения появлялись в периодической печати, рассказы появлялись в периодической печати, книги больших жанров не переводились. И вот эта серия, но только что я ее придумала, только что я составила список авторов, которые, слава богу, утвердили, но не могли не утвердить, потому что действительно было понятно, что Болгария маленькая, но литература большая. И книга Теодора Димовой открыла эту серию. Серия «Новый болгарский роман», называется «Новый», но это не книги последних 2 лет, 3. Это книги новые для российского читателя. Российский читатель открывает для себя современную Болгарию. В список авторов этой серии включены именно те произведения, в которых рассказывается о Болгарии, о ее историческом прошлом, о ее сегодняшнем дне, о проблемах, которые во многом схожи с нашими российскими. И когда Теодора будет рассказывать о замысле книги, когда она будет рассказывать о героях книги, вы поймете, что все это у нас тоже есть. Поэтому передаем слово автору. Безусловно, под ваши аплодисменты, друзья. Първо искам да благодаря на книжарница Библиоглобус за нейното гостоприемство и за поканата да бъда тук. Прежде всего хочу поблагодарить за гостеприимство книжный магазин Библиоглобус. Искам да благодаря на Центърът за книги Рудомино, на редактора на книгата Ирина Мельникова. Хочу поблагодарить издательский дом Рудомино. Это издательство библиотеки иностранной литературы, ну и редактора.
както и госпожа Ангелакиева, която е шеф на Българския културен институт. С тяхната помощ стана възможен този проект и издаването на тези 10 съвременни български романи. И, конечно, госпожу Буряну Ангелакиеву, которая возглавляет Болгарский культурный институт, с помощью которого и стало возможным издание 10 болгарских романов. До сих пор, это от меня, это не перевод, вышло 5 романов. Есть еще роман Георгия Господинова, и есть еще триптих, то есть 3 романа, объединенные в одну книгу, Анжела Вагенштайна. Всего 5 романов. На идване насам просто споделих с Ирина колко е лесно да се разрушават връзките между така две братски страни и колко е трудно те да се възстановяват. Не само в политиката, и в отношенията и между хората. И когда мы сегодня шли, мы как раз обсуждали, насколько легко разрушить связи разные, которые существовали между братскими народами нашими, и насколько тяжело они восстанавливаются. Започнах да пиша книгата, когато в Пловдив, това е втория по големина град в България, се случи това убийство. 14 годишни деца от съвсем нормални семейства, от семейства на учители, на лекари, убиха своя съученичка, взеха и дрехи да съблякаха гола, взеха и мобилния телефон и го продадаха. Замысел романа родился после реальных событий, произошедших в Пловдиве. Это второй по величине город Болгарии. 2 14-летние девочки убили свою одноклассницу, раздели ее до нога, забрали одежду, забрали мобильный телефон, который впоследствии продали. Впоследствие станаха убийства в други градове в България. 14, 15, 16 годишни деца убиваха своите приятели, своите съученици. Имаше взрив на детска престъпност. Впоследствии и в других городах Болгарии случились такие же истории. 14-15-летние подростки убивали своих сверстников, и таким образом произошел взрыв преступности. Нямах никакво намерение да пиша роман на такава тема, просто исках писмено да обясня на себе си как едно дете изведнъж в един ден мигновено се превръща в дете-убиец. У меня не было замысла романа такого, просто хотела объяснить сама себе, каким образом ребенок из благополучной семьи мог быть охвачен агрессией и пойти на убийство. Аз имам син и дъщеря, много съм близка, в много приятелски отношения съм с тях, с техните приятели, като че ли ме обхвана някакъв страх, че това е възможно да се случи буквално с всяко дете, и исках да разбера защо. У меня есть сын, есть дочь, и я очень близка с ними в дружеских отношениях. Я в дружеских отношениях с их приятелями, и просто хотелось понять, объяснить себе, что се случило това. Почему это случилось, и страх обуял, что это может случиться и вот в моем окружении тоже. Изводите, до които стигнах, са много нелицеприятни за обществото, в което живеем, защото това се случва не само в България и не само в страните от посткоммунистическата територия. И выводы, к которым я пришла, они очень нелицеприятными оказались для страны, и не только для страны моей, и не только для стран посткоммунистического режима. В годините след 1989 година българското общество преживя много тежки, дълбини промени, и като че ли те бяха по-важни за семейството, отколкото децата. После 1989 года в Болгарии начался период перемен, и проблемы, которые он принес, как будто стали для взрослых людей более важными,
чем проблема собственных детей. Като че ли ние, родителите, се занимавахме много повече с политика, с политически партии, с митинги, страхувахме се от безработицата, емигрирахме, вие знаете, много хора емигрираха, 1 милион българи напуснаха страната, след това се върнаха отново. И как будто вот эти проблемы взрослые, безработица, желание, может быть, уехать за рубеж. Многие уехали, миллион болгар уехало, потом вернулось. И вот эти проблемы, митинги, они заслонили более важные проблемы. Много от семействата не издържаха на този външен натиск, много семейства се разпаднаха, разведаха се. Бащите изоставиха семействата си, защото не можеха да се справят с тази нова координатна система. И много очень семей в Болгарии было разрушено в этот период. Из семейства уходили отцы. Они не могли обеспечить эти семейства. И разрушилась система координат. И в тези тревожни години ние като че ли забравихме децата си, забравихме да ги държим в този пашкул от любов, да ги даряваме ежедневно, всеки ден с радост. И мы как будто забыли о своих детях, забыли о том, что дети должны быть окружены атмосферой любви и заботы. Децата се нуждаят от спокойствие, от любов. Когато те не я получават, тяхната самота е много по-страшна от самотата на един възрастен човек. Когда дети лишены любви и заботы, когда они ощущают одиночество, вот это одиночество становится для них гораздо страшнее, более ощутимым, чем одиночество для взрослых, например. Защото ние възрастните имаме механизми, по които да може да се справяме с агрессията, с автоагрессията. Потому что у взрослых сформированы защитные механизмы, которые помогают справиться с агрессией, с так называемой автоагрессией, собственной агрессией. А когато децата са лишени от любов, те остават оголени като нерв в Вселената и поемат отрицателните энергии. А когда дети лишены заботы и внимания, они становятся оголенными, как оголенный нерв, и впитывают в себя отрицательную энергию Вселенной. И те нямат тези защитни механизми, които ние имаме, и тяхната агресията, която идва отвън, те я трансформират отново в агресия. И поскольку у них нет защитных механизмов от этой агрессии, они, получая ее из Вселенной, трансформируют и передают как бы дальше уже, от себя дальше. Тази книга беше обвинение към майките, като най-преки хора, които се грижат за тези деца, но обвинение също и към обществото, и към училището, и към учителите, и към бащите, които не издържаха и напускаха семействата си. Эта книга прежде всего обвинение в адрес матерей, которые являются первым звеном вот в цепочке, которая связывает детей с жизнью. Это книга обвинения и в адрес школьных учителей, и в адрес общества, и в адрес отцов, которые оставили свои семейства, не будучи в состоянии их поддерживать. Книгата получи голям отзвук в България. Много неправителствени организации се обърнаха към мен, за да се включат в защита за промяна на законите за децата, закона за детето. Эта книга получила большой резонанс в Болгарии, и многие организации обращались ко мне, чтобы я приняла участие в выработке закона по защите прав детей. И покрай нея разбрах колко е безсилна литературата в социално отношение, защото нито един закон не се промени заради тази книга. И, к сожалению, я поняла, насколько литература бессильна изменить законодательство, потому что после ее выхода, несмотря на резонанс, ни один закон не был изменен. Но както литературата е безсилна за законите, така тя може да влияе на отделния човек и в това е нейната сила.
Но насколько литература бессильна изменить закон, настолько же она сильна в своем влиянии на людей, в своем влиянии на людей и в своей возможности их изменить. В нея има 7 глави. Това са 7 отделни разказа на деца и техните семейства. Те живеят, учат в един и същи клас. В крайна сметка, всяко по различни причини участват в колективното убийство на Явора, на тяхната учителка. В этой книге 7 глав. По сути, это 7 отдельных историй детей, которые по отдельности и все вместе участвуют в убийстве своих учительницы, классной руководительницы Явора. Обяснявам си успеха на книгата с това, че всички ние сме свързани сме в този капан, или сме виновни пред родителите си, или сме виновни пред децата си. Изобщо никой от нас не може да избяга от отношенията родител-дете. Успех этой книги я объясняю тем, что каждый из нас состоит в отношении, в связи со своими родителями или со своими детьми. То есть каждый из нас участвует в решении вот этих проблем, отцы и дети. И никто из нас не может избежать решения этих проблем. Спасибо огромное. Но я думаю, что действительно у каждого из нас уже, как мне кажется, зацепила эту тему, потому что действительно обойти ее не может не каждый, точнее каждый не может обойти. Поэтому я думаю, если у кого-то возникли вопросы уже после вступительного слова, то, пожалуйста, с удовольствием передам микрофон уважаемым нашим покупателям, которые здесь же находятся в 8-м зале. Вот. Ну, а пока вы обдумываете свои вопросы, если, возможно, мне бы хотелось задать несколько, немножко абстрагируюсь. Вот скажите, действительно, очень интересная тема. Я тут немножко узнала о том, что уже эта книга, так сказать, была поставлена, да, на подмостках театра, то есть уже пьеса вышла. Вот хотелось бы, может быть, услышать, будет ли какая-то экранизация, вот как-то, чтобы, может быть, если, не так много читает людей, я имею в виду подростков, в том числе книги, мы очень стараемся всеми силами привить это чтение им, но все-таки кинематограф, наверное, более шире как-то может эту проблему развить и, может быть, еще лишний раз напомнить о ней. Още като излезе романа, бях помолена да направя драматизация и постановката се игра в продължение на 6 години, много успешно. Сразу после выхода романа я получила предложение сделать инсценировку, и была создана пьеса, которая на протяжении 6 лет с успехом шла в театре. В момента се пише и сценарий за игрален филм, така че този интерес към книгата е така непрестанен. А в настоящее время действительно пишется сценарий к художественному фильму, так что действительно интерес к книге не приостанавливается. Есть вопросы у кого-то, дорогие друзья? Вопрос тогда еще у меня. Скажите, пожалуйста, а вы вообще следите за переводами своих книг вообще в мире и, в частности, вот перевод русский? Насколько вам понравился, не понравился, немножко Аз не мога да говоря на руски, но почти всичко разбирам, когато също и чета на руски. И не само моето мнение, но и мнението на Ирина е такова, че преводът е изключително точен, изключително ритмично, музикално е много близо до оригинала. Я не говорю по-русски, но я практически все понимаю, соответственно, и письменную речь, поэтому, когда я читала русский перевод, значит, я сделала вывод о его высоком уровне, абсолютно точно передана ритмика текста. От себя могу сказать, что текст сложный, он не воспринимается сложно, вы читаете на одном дыхании,
но ритмика этой прозы особая пунктуация. И переводчица, это Зоя Карцева, это преподаватель болгарской литературы в Московском университете, прекрасно владеющая языком, прекрасно владеющая литературой. Она исключительно точно передала весь эмоциональный заряд и весь строй языка. Вот вы знаете, следующий вопрос у меня немножечко будет связан и с темой вашей книги, и в том числе, наверное, с книгами вообще. Ну, наверное, каждый из нас, когда появляются дети, то мы начинаем вообще воспитывать их, наверное, на тех же книгах, да, добрых детских книг. Может быть, вот этого не хватает? Вот мне хотелось бы задать такой вопрос. Как вы считаете, насколько важно с ребенком вот как бы вот проживать эту книжную жизнь, что называется? На каких книгах воспитывались вы и воспитывали ваших детей? И какие книги вы вообще любите на сегодняшний день? Может быть, есть даже какая-то настольная, которую вы перечитывали? Честно да ви кажа, аз не мога да си представя един човек да не чете книги. Честно говоря, я не могу себе представить какого-нибудь человека, который бы не читал книги. Мисля, че това се възпитава. Не мога да си представя родителите да отглеждат детето си без да го приспиват с книги, а с какво друго. Я не могу себе представить родителей, которые не убаюкивали бы, не укладывали спать своего ребенка без чтения на ночь книг. Каким образом тогда его укладывать? Като че ли нищо не възбужда толкова много въображението и нищо не може да предизвика такава връзка с другите хора, както книгата. Нищо не разширява мирогледът и толкова, колкото книгата. Ничто другое, как книга, не расширяет настолько кругозор человека, как книга. Ничто другое не способствует развитию человека и развитию его отношений с другими людьми. И ние като че ли напразно се страхуваме, че компютъра може да измести четенето. Това е нещо толкова специфично, съкровенно, дълбоко в човешката душа, че то е така територия, която е непреземаема от компютъра. И мне представляется, что мы напрасно опасаемся, что компьютер когда-нибудь вытеснит книгу, потому что процесс книги — это настолько глубинный процесс, настолько сокровенный процесс, без которого человек просто не сможет существовать. На каких книгах выросли вы? Какие были? С всички детски книги толкова много, които как да ви кажа, да ги изреждам поименно, аз не мога и да се сетя и Астрид Линдгрен, естествено, на първо място. И сейчас? Что вы любите читать сейчас? Любимия ми писател е Достоевски. Много често, периодично препрочитам всичко от него, както и романите на баща ми. Това са писатели, които ги чета през 2 години, през 3 години и винаги откривам нови неща, които преди това не съм могла да открия. А произведения Достоевского перечитываю примерно каждые 2 года и каждый раз открываю для себя новое, так же, как и книги моего отца. Здесь моя ремарка, извините, что я не сказала про это раньше. Теодора Димова из писательской династии. Если есть в зале люди среднего поколения, моего возраста, то они помнят, что в Советском Союзе несколько раз переиздавалась книги Димитра Димова. Это классик болгарской литературы, классик мировой литературы 20 века. Мы шутили, у нас была автограф-сессия в магазине «Москва». Мы шутили, что поговорка «природа отдыхает на детях» — это не наш случай. Вот. Это случай, когда писательница Теодора Димова надарена талантом параллельно, последовательно от Бога. Это не важно, но это самобытный талант уровня европейской литературы. Скажите,
пожалуйста, а вот не считаете ли вы, что, наверное, агрессивность в детях еще рождает вот как раз вот большое количество, наверное, все-таки компьютерных игр, которые на сегодняшний день просто распространены везде, как мне кажется. И не считаете ли вы, что существует все-таки проблема детского чтения, точнее, уменьшения в объемах того чтения, которое, может быть, даже было раньше? Дети стали меньше читать или нет, на ваш взгляд? За съжаление, четат по-малко, но техните родители също четат по-малко. За това, че те четат по-малко, не са виновни. А са виновни родителите, които също отделят по-голямо време за компютрите и четат през компютрите. Конечно, дети сейчас читают меньше читают и их родители. И в том, что дети читают меньше, конечно, вина их родителей, которые сами погружены в компьютер. Но знаете ли, четящите хора винаги са горе-долу около 10% от населението. Това никога не се изменя драстично, този процент. Но известно, что читающие люди – это 10% населения. Это было раньше, это есть теперь, и так будет. И я не думаю, что эта цифра изменится. Дорогие друзья, я еще раз напоминаю, что у нас сегодня в гостях известный писатель, драматург, дочь классика болгарской литературы Димитра Димова, Теодора Димова. Сегодня он представляет свой роман «Матери». Если у вас есть возможность, точнее, если у вас есть вопрос, то у вас есть возможность его задать и озвучить. Поэтому, пожалуйста, поднимайте руки, не стесняйтесь. И есть вопрос, да? Пожалуйста, пожалуйста. Здравейте! За нас е голям късмет да види вас тук и ние имаме един въпрос. Вие случайно нямате ли оригинал на книгата за себе си? Значит, для остальных перевожу, да, девочки говорят по-болгарски, говорят неплохо, и благодарят за присутствие здесь автора, и спрашивают, нету ли у нее с собой оригинала книги. Вот. Нету оригинала, но есть в библиотеке иностранной литературы и в библиотеке Болгарского культурного института. Я хочу, знаете что? Я хочу прочитать маленький абзац, а вы потом найдете этот абзац в оригинале. Приходите к нам, вот лично я вам книжку выдам. Болгарский культурный институт находится в библиотеке иностранной литературы. Если хотите, закажите в фонде, она тоже есть на болгарском языке. Я вам сейчас прочитаю. Все уже поняли, что главная героиня, которая вот погибла, это учительница и классная руководительница вот этих детей. В одном абзаце словами одной из учениц дана ей характеристика. Послушайте, если у вас была такая классная руководительница, это было прекрасно. Если не было, пусть она будет у ваших детей. Когда Явора первый раз вошла к нам в класс, она сказала: «Здравствуйте, я ваша новая классная руководительница. Меня зовут Явора. Фамилию я вам говорить не буду, потому что это глупо, когда люди обращаются друг к другу по фамилии. И можете говорить мне «ты». Я такая же, как и вы, только знаю немножко больше вас и должна вам об этом рассказать. Предлагаю, давайте будем друзьями». Вот этот человек, эта героиня помогала детям решать все их проблемы, которые должны были решать матери. Спасибо огромное. Есть еще вопросы? Ну, если у нас вопросов нет, я думаю, что сейчас, наверное, каждый из нас, кто здесь присутствует, как-то вот обдумывает все вышесказанное, и у вас появится возможность все-таки задать вопрос, если кто-то не отважился в микрофон еще и лично. С вашего позволения, Теодора, что бы вы могли пожелать своему российскому читателю и, собственно... Да им пожелая да са все така отдадени на литературата и на духовността. Я хочу им пожелать, чтобы они были также со всей отдачей, были вместе с литературой и с духовностью.
На этой оптимистичной ноте мы закончим нашу встречу. Под ваши аплодисменты, уважаемые дамы и господа, через несколько секунд, прямо сейчас, точнее, мы начнем автограф-сессию. Поэтому вы можете сейчас подойти, подписать свои книги, получить автограф, ну и, возможно, задать вопрос, который не отважились задать на встрече. Спасибо огромное всем за внимание и до новых встреч. Спасибо. Дорогие друзья, я предлагаю всем присоединиться к автограф-сессии. Сегодня у нас в гостях писатель и драматург, дочь классика болгарской литературы Димитра Димова, Теодора Димова. Автор представляет вашему вниманию свой роман «Матери», впервые изданный на русском языке. Подходите к нам, зал номер 8, первый уровень нашего магазина. Теодора Димова у нас в гостях.